Куда его? Сюда? Сюда? Пускай тут, пускай тут. Мне больше всего интересно увидеть начало сезона. Ну и сам сезон, конечно, тоже мне интересен, но именно начало. Потому что, напоминаю, в 13 огнях никакого аниматика не было. Как я понимаю, тут аниматик будет перед самим сюжетом. Уже по московскому времени 59, у меня 16:58. Мой будильник опаздывает или московский на компьютере спешит. Этого, к сожалению, я не знаю. Опа, так. Осталось совсем немного. Я от этого сезона ожидаю чего-то прикольного хотя бы. Чтоб сезон не был шибко каким-то сложным. Чтоб он не был шибко суперским. Не. Чтоб он был хотя бы интересен и приколен смотреть. Две несочетаемых фразы. Интересен, приколен смотреть. Ладно. Но я все-таки ежик добрый. И, кстати, насчет ежика доброго, почему его нет на превьюшке, я пока нахожусь еще в раздумьях. Кто видел тот самый пост у меня в сообществе? Тот понимает, что я имею в виду. Эта заставка для меня уже такая родная. Конечно, и другие я тоже люблю, у других блогеров. Но это более к сердечку как-то привязано. Но она, конечно, скучная. Но все равно. Мне дико интересно посмотреть на превьюшку. И как я знаю, серия будет идти 32 минуты. Как я знаю от Мэя. Так, 58, 57, 56, 55, 54, 3, 2, 1, 50, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 40, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, я считать не умею, понятно. Я цифры забыл. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поехали! Время идет, все мы меняемся, чем-то новым, крутым, всегда вдохновляемся. Сегодня, друзья, перед вами проект, который, надеюсь, получит респект. Респект от каждого из вас, конечно же. Всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. И добро пожаловать в новый сезон. Сезон, в котором кто-то найдет себя, увидит своего знакомого и, что самое главное, сезон, который погрузит каждого. В этом ролике я не буду кричать, в этом ролике я не буду, но вы понимаете сейчас все мои эмоции. Во времена, это понятные любому зрителю. Я хотел без мата, да, друзья, но охуенно. Добро пожаловать в настоящее время и добро пожаловать в последнюю реальность.
глубокая переработка геймплейных механик, новые моды, новые диалоги, на несколько десятков процентов переписанный код Майнкрафта и, Да ну. конечно же, новая история. Код История, Майнкрафта? напрямую погружающая нас в новую действительность Вау. и при этом продолжающая общий лор. Мироходец Лолошка спустя 11 лет, сколько мы его знаем, попадает в новую реальность и получает то, чего ему так не хватало на протяжении столького Знаний. времени. А что именно ему не хватало, мы узнаем вместе с этой большой новой историей. Перед началом, друзья, не забывайте, пожалуйста, что это самое начало Ну, превьюшка, сезона, и в вау. начале Ой, пути ваша поддержка главное играет меню. наивысшую роль. Поэтому, Главное зная, что меню нам просто нужна огонь. ваша поддержка, пожалуйста, не поленитесь подписаться, поставить лайк и Главное даже нажать меню на это самое колокольчик. Об этом я охуенное. прошу супер редко. Еще раз, друзья, Еще раз добро извиняюсь. пожаловать в Майнкрафт и добро пожаловать в последнюю реальность. Поехали! Офигенная заставка, как и обычно. Еще раз извиняюсь, но вы понимаете, эмоции это эмоции. Тихо. Опять уведомление позже пришло. У меня уже такое всегда. Я быстрее каждого удара. Так, аниматик. Аниматик. $993. Звездами. Вау. Это наша галактика. Это наша. Я видел там Землю. Земля. Земля родная. Это кто? А? Это все сезоны. Получается, игра Бога, идеальный мир. Голос времени. Сейчас будет 13 огней. И потом новая вселенная. А? Ну, где же новая вселенная? Я прям жду, не дождусь новой вселенной. Что за вселенную он себе выберет? Что будет в новой вселенной? Так. Молодой наш GDH. А? Что? Потеря сознания. Искра. Искра. Это искра. Так. Встать. Так, я все, я могу говорить, да? Все началось?
О, черт возьми, ребята, у меня мурашки по коже. То, что я сейчас увидел, нет, то, что мы сейчас все увидели, это не новый уровень. Это шедевр! Боже мой! Так, ладно. Давайте сейчас немножко эмоций Он в все-таки сторону. в прошлом. Это правда круто, но... Или в будущем. Где мы появились? Что Где я он? такое? Я все еще ложка, да? Да. А, я же упал. Да, Да, я да, упал, да. получается, и прямо сейчас встать. О! Ты. Ой. Энергия Ой. сердца. Что это? Кофта ло, штаны ло, ботинки ло. Подожди, броня? В каком плане? Да ну! Да ну! Серьезно? Серьезно? Погодите. Это реально так? Я могу раздеваться в этом сезоне и менять одежду? Я уже себе, походу, что-то проспойлерил, но, наверное, это хороший спойлер скорее. Я просто тут уже офигел от того, что у меня какие-то новые Энергия, появились. жизнь. Туалет, здоровье, сытость, выносливость. То есть, если я буду бегать, наверное, то... Да, смотрите, она будет постепенно тратиться. Ну, выносливость это... И жажда. Очевидно, что это жажда, потому что она сытостью находится. Реалистичность. И то, что у меня есть гиря на 34%, это мой максимальный допустимый переносимый вес, да? То есть, если я, не знаю, очки свои возьму и выкину, Да. 25%. Ага. Постепенно начинаем осваиваться в мире. То есть тут еще будет разный вес у каждой одежды. Который я даже не понимаю, что из себя представляет. Всем привет! Здрасте, паренек в галстуке. Здравствуйте, паренек в какой-то другой одежде. Девушка тоже в галстуке, кстати. А Это я, школа. наверное, сойду за своего, потому что выгляжу я как будто свой. Ну, если так подумать-то, да? Понять Это школа. Что мне в этом мире нужно и что от Школа, меня школа, требует. школа, Автомат школа. с питьевой Ух ты. Что? Подожди, что? Это еще и кликабельная штука, господи! Купить на пол... Я ожидал всего. Ладно, тихо, не стопаю. Безналичная плата. Но я, наверное, сейчас ничего не могу сделать, да? Потому что у меня ничего нет. Я только что вкинул себе еще один спойлер, то что здесь будут деньги. Белая чашка. Взять я не могу, ладно, то есть я бы смог, наверное, сюда поставить и потом налить. Но опять же, у меня нету воды. И то, что я сейчас вижу перед собой, типа вот люди в галстуках, какие-то автоматы с питьевой водой, это похоже на какие-то, знаете, времена СССР. Да. Вот если вот так посмотреть, например, на вот эту картинку, на вот эту фотографию, то видно, что галстук такой же красный, рубашка такая же белая, автоматы с питьевой водой такие же автоматные. Так это действительно недалеко от нашего времени. И если посмотреть на главное меню, то там видно то, что я сижу за компьютером и как будто меняются временные линии. Сначала я сижу за каким-то старым компьютером, потом более новым, а потом мега современным. Это надо учесть, и вообще, наверное, надо уже... Будет меняться время по ходу сюжета. Госп. Ладно, все, тихо, не стопаю. Что-то делать. Еще А то всем будет здорово. Я бы долго хотел с мой кем-нибудь видос из вас идти слишком. поговорить. Нажимаю, ничего не происходит. Ладно, видимо, здесь NPC просто для виду пока что. И, возможно, мне, кстати говоря, нужно... Ой, белый китайский фонарик. Можно повесить на стену. О, спасибо. Слушай, прикольно. Мне, возможно, нужно сейчас туда пойти, потому что это у нас, опять же, какое-то учебное заведение, по всей видимости. Вперед к знаниям. Да, это точно учебное заведение. Всем здорово! Знак Мать вашу, знак университета. Да. Я думал, что это будут деньги. Честно, я до сих пор думал, что это будут деньги. Это знак университета. Мне больше интересно посмотреть на новую прокачку. Саму прокачку так таковую мы видели. Но как она будет именно... Правильно. Что будет следствием этой прокачки? Новая статуя. Какой-то книжка, допустим. Университета. Ребята, это университет. Понятно, да? Теперь все более чем очевидно. Здравствуйте, девушка. Разные факультеты. Все так запутано, все так странно в самом начале. Это разные факультеты. О чем-то говорят. Художественный перевод с древних языков. Про... Что? Нет, или да. Что это? Добро пожаловать. Здравствуйте. А могу ли я с вами поговорить? Нет? Художественный язык, или как там было написано? Художественный перевод с древних языков.
О, а это что? Математическая экономика и теория управления. Да что вообще? А, это запись в какой-то кружок. Да, Приветствую. Хотел во. бы записаться в математическую экономику и теорию управления. Видимо, не судьба. Девушка не Видно, не кликается. Что судьба, это? Молекулярная видно, не биология и судьба. биотехнология. Извиняюсь. Далее, знак университета, экология и природопользование, живопись и изящное искусство. Все остальное мы уже видели. Ой, здравствуйте. Что это у вас тут? Это выдающиеся ученики, что ли? О, так тут, оказывается, сразу все 5 есть. Так, это у нас математическая экономика, это что-то с молекулярными знаниями связано, это экология и природопользование, художественная живопись и перевод с древних языков. Вроде А бы... это главный флаг. И знак университета. Да. Не знаю, зачем мне эти знания, но, наверное, в будущем пригодятся. Приветствую. Не поговорим, ладно. Теперь у меня появляется ощущение, что я куда-то поторопился, и мне на самом деле не в университет надо было. Здрасте. Нет. Здрасте. До свидания. То есть хотите сказать, что не верите, да? Смотри. Я все лето качался, чтобы в этом году мы точно выиграли соревнования по водному полу. Ой, да хватит ты выпендриваться, а. Все и так знают, что ты попал сюда по спортивной стипендии. Хочу и выпендриваюсь. Я вообще-то принесу нашему универу славу и почет. И... Ой-ой-ой. Я прям да ты дрожу бы так весь. об учебе заботился. У тебя 2 незачета с прошлого года. Слушай, да, братан. Вообще-то, если ты заработаешь еще один, то вылетишь, как валанчик из бассейна. Ты уж подумай. Ну, ты Хорошее чего сравнение. поддакиваешь, Има? Пришел бы хотя бы раз на одну мою игру. Ты даже не шаришь, чем я занимаюсь. Ах, братан, мне и шарить-то не надо. С грантом по микробиологии я весь год проведу в лаборатории. Ну зачем ты его так? Вот надо тебе было, а? О, это студенческие разборки. Прикольно. Хоть какой-то диалог послушали, слава богу. Я уж думал, что тут вообще ничего не будет. Попробуем тогда сменить тактику. Мы не к университету пойдем, а от него. Я тебе говорю, новый профессор по основам компьютерного проектирования такой красавчик. Я видела его фотки в профиле в пейджере. Хочу писать у него Пейджер. диплом. Эй, ты что, реально с ума сошла? А что, если он как специалист отстой? С такими-то мышцами. О, нет, он должен быть во всем хорош. Да, это правда студенческая жизнь. Ух ты! Телефон! Телефон! Ема. Ребята, это не СССР, это не 80-е и 90-е годы. Ну, нет, подожди, она сказала пейджер. Пейджеры вообще когда появились? 2000-е, да? Дамы, приветствую. Поболтаем? Не поболтаем. Телефон уже о чем-то говорит. Черт подери, как мне это нравится, а? Здравствуйте еще раз. Присяду. Что-то читает, но опять же неизвестно что. С парнем не поговорить? Тогда пойдем, наверное, в эту сторону. Хотя, погоди. А это что такое? Это автобус? Я понял. Мы сбежим отсюда. Вот что мы сделаем. Да, я хочу уйти отсюда. Откройте двери. Нельзя. Черт. Но, по всей видимости, этим автобусом мы еще сможем воспользоваться. Да, поговорить мы ни с кем не можем, уже в который раз. Перейти на ту сторону улицы я не могу, потому что барьер, но я уже заметил то, что там есть какая-то надпись, и эта надпись гласит «Скидки». По всей видимости, скидки. А это ресторан. Сначала я подумал, что это какая-то церковь, потому что там у нас стоят статуи, у одной даже отрубленная голова, типа, знаете, ангельская статуя. Но потом я понял, что это скорее магазин, раз скидки. Пытаюсь окончательно понять происходящее. Пока с трудом получается, но тем не менее Нет, я тебе говорю, реально, она на меня посмотрела. Я точно приглашу ее на свидание. Серьезно? После того, что ты сделал с ее гномихой на последней ДНД-сессии? Чувак, молись, чтобы она тебя не удалила отовсюду. Не удалила отовсюду. Я понял. То есть... Ой. Привет, привет. Здравствуйте. Я понял, удалилась отовсюду, имеется в виду социальные сети. Да, то есть, получается, мы имеем время, ну, как минимум, наверное, 2010 год. А я погляжу, ты у нас новенький, да? Да. Да я вижу, что новенький, вижу. Вас всегда за километр можно узнать. Бродите, как потерянные роботы. Ладно, прости, я просто прикалываюсь. Меня зовут Джена. Я волонтер-куратор в этом университете. Скажи-ка мне, как тебя зовут? Проверю тебя в списках. Здрасте еще раз, Джена. Да, меня Ложка зовут. Классно у тебя имя. Так, где тут у нас Л?
ЛЛ. А, вот, нашла. Погоди, так ты до сих пор никакой информации не предоставила в учебный отдел. Ой. Пойдем, помогу тебе. За мной. Хм. Ладно, а тут я смотрю, все уже на опыте, да? Я, видимо, не один такой, кто приходит и не понимает, куда ему идти. Да, я запутавшийся студент. Я не такой, кто приходит и не понимает, куда ему идти. Да, я Меня это так... Меня это не бесит, мне это не нравится, когда они одну и ту же фразу повторяют из-за сбоя чего-то там. запутавшийся студент. Я не из другого мира. Точно. Как бы сказал мой другого. дед, вперед к знаниям. Так, и мы, получается, прямо сейчас запишемся в университет, а это реально так и делается? Ты просто говоришь имя, и вот ты уже студент? Если да, то прикольно, конечно. Вот бы так в реальной жизни, знаете. Ничего не подаешь толком, никаких паспортов. Плевать. Так, что? Сейчас, погоди. Ну что, парень, давай определять твою судьбу. На какой факультет поступишь? Вот, это еще что такое? Так, погоди. На какое направление будешь поступать? Молекулярная биология, биотехнология, художественный перевод с древних языков, социология и социальная информатика, живость... Чего? Подожди, это реально? Я прямо сейчас выбираю уже сходу? Так я же ничего не знаю. Ну, типа, тут буквально рандом. Ладно бы я хотя бы хоть что-то, какое-то представление имел. Ну ладно, давай просто первое. Экология и природопользование. По крайней мере, что такое природа, я понимаю. Я люблю рубить деревья. Хорошо. Так, экология, природопользование. Выбор. Экология? Одно из самых перспективных направлений. Ого. Знаешь, если ты планируешь жить в общаге, то такой выбор сразу не Общага! вызывает уважения. Ты же планируешь Знакомое жить в общаге, слово. да? Да, конечно. О, класс, будем знакомы. Я тоже там живу. Там, правда, сейчас все перекрыто. Заканчивается облагораживанием территории, бла-бла-бла. Они решили дать больше свободы студентам в этом году, и я, как глава активистского совета, предложила свой проект, где учла все пожелания студентов. Да-да. Вот и поскольку занятия начнутся только через 2 недели, работы еще не завершены. Да и в общаге почти никого нет, поболтать не с кем. Понятно. Я, наверное, слишком много болтаю, да? Да. Просто все, что касается нашего университета, моя большая любовь. Пойдем, оформим тебе документы, я помогу тебе. Так, я наткнулся на какую-то жесткую активистку по имени Джена. Ну, допустим. А что я выбрал, кстати? А, природа, да, я выбрал природу. Вот здесь, по-моему, мне нужно. Так, сейчас, подожди, заношу твою информацию. Компьютер. Ой, что происходит? Так, сейчас, подожди, заношу твою информацию. Что? Но ты же уже это говорила. Эй, смотри-ка, а чего ж ты мне сразу не сказал, что у тебя есть особая стипендия? Стипендия для иностранных студентов покрывает все расходы на обучение, а также первый месяц проживания в общежитии. Кроме того, как иностранному студенту университет предоставляет тебе телефон. Да, вроде все готово. Сейчас, подожди. Телефон. Вот, возьми. В общаге, если что, есть интернет. Тебе повезло, парень. С твоим-то грантом ты целый месяц можешь за него не платить. Если что, рекомендую сразу скачать пейджер. Это самый популярный мессенджер. Им все пользуются. Меня сможешь найти там по тегу Дженна Смайли. Пойдем, провожу тебя до автобуса. Как? Так. Джена Смайли. Подожди, а что это было? Кстати, сказать забыла. Общежитие у нас находится Перебои со временем. за городом, так что... Да, добираться, конечно, долговато, но это ничего, есть же автобус, да? А если у тебя есть права, то можешь брать каршеринг. Ты уж прости, я не смогу сейчас с тобой поехать. Мне нужно быть здесь, курировать таких, как ты. Как приедешь, там увидишь 2 здания. Левое — мужской корпус. Тебе туда. Вот что это Вот что это за здание из спойлера. Помните то самое здание из спойлера? Вот, это мужской корпус. Ладно, подожди, прежде чем ты продолжишь, я хочу выдохнуть. Я хочу кое-что сказать. Это просто огромный поток информации. Погоди, у меня появилась
коробка с телефоном. Вы поняли, что произошло? В тот момент, когда она забивала информацию, немного откатилось время. И как будто немного переписалась история. То есть она проверяла про меня информацию, потом резко переписалась история, она также начала проверять информацию, и у меня откуда ни возьмись появилась иностранная стипендия. Как у меня, человека, который из другой реальности, появилась стипендия? Это невозможно. Погоди, нет, я, кажется, еще больше начал понимать. Я же, скорее всего, парадокс этого времени. Меня запихали в эту Точно. вселенную по своей воле. Парадокс. Следовательно, я аномалия, я ходячая аномалия. И, скорее всего, мир начинает подстраиваться под меня. Я сразу говорю то, что это все мои догадки. Я сейчас все то, что вижу, так же Ну, вижу звучит в другой хорошо. жизни. Поэтому мои догадки появляются сходу, они могут быть необоснованными и так далее. Но, тем не менее, продолжай. Если что, правый корпус женский. Все, пойдем. А, ну да, я понимаю, левый мужской, правый женский. Ух ты, как открываются прикольно, да? Так. Что это она ему дала? Деньги! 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 Да не волнуйся ты, я просто заплатила за тебя. Пусть это будет моим дружеским жестом. Увидимся в общаге. Пока! Пока. Ага, черт! Мамочки. Пихали, блин, мне информацию. Общежитие. по самые уши. Так, давай думать. Да. Это левый Да. Это то самое здание. Я по архитектуре узнал. корпус, это правый корпус. Правый девочки, левый мальчики. Ложка. Не туда идешь. Ладно, ладно, я... Тебя дети смотрят. Сюда! Ема! Зарядная станция, смартфон. Ема! Реально? Я хочу поставить началу этого сезона 11 из 10. Черт подери, меня удивляют каждую секунду буквально. Я даже не знаю, зачем тут туалет нужен, но, видимо, мы уже в этой серии узнаем, да? Зарядная станция. Зарядная станция, я, наверное, ее могу поставить вот так. Да, и могу ее забрать. И смотри, у моего телефона 99% заряда. То есть я могу сделать вот так, потом вот так, да-да-да, и оно заряжается. Ну-ка, 99. И еще связь. Связь, наверное, тоже где-то будет ловить, а где-то нет, это тоже надо учесть. Ну, допустим, я хочу сфотографировать что-то. Ема! Вау! Господи! Хочу корпус мальчиков. Как это? Ой, теперь я хочу выйти. Как мне выйти? Все, выхожу. И вот моя галерея! Черт! 11 из 10. Видимость миникарты включена. Выключена. Подожди, что? У меня потом миникарта будет включена, но сейчас, видимо, ее нельзя, потому что, ну, у нас только начало сюжета, и у меня где-то, наверное, вот тут справа сверху или там слева сверху будет такой кружочек с миникартой. Окей, окей. Открыть глобальную карту. Слева сверху будет такой кружочек с миникартой. Окей, окей. Открыть глобальную карту. Ема. Хорош, ладно, понял. Все. Так, дальше, что у нас есть? 16:49. О, погоди, тут есть полноценное время? Чтобы вы понимали, солнце не двигается. Или двигается? Двигается. Да, по-моему, оно... Оно не двигается. Оно 100% не двигается. Я могу это по тени посмотреть. Посмотрим, что это у нас. Уведомления, прочее. Что-то записать можно, кстати. Я приехал в общежитие. Вот. Деньги! Текущий баланс 0 СТ. Ну, допустим, ладно. СТ это деньги. А это... Ма. Тут еще и можно что-то покупать. из ТикТок. приложений. Хорошо, я хочу себе... Нельзя грамм. Я не знаю, сколько он стоит. Приносим извинения за неудобство. Данное приложение недоступно на территории вашей страны. Хорош. Спасибо. Хорош. Free VPN 2500 СТ. Безопасное интернет-соединение всего за один клик. Мне, наверное, все-таки лучше поторопиться. VPN, Да, блин. потому что время-то идет. Время, может быть, как солнце не меняется, но время в телефоне идет, поэтому это надо учитывать. Жена сказала то, что, по идее, людей сейчас нет, да? Жить и мало кто живет. Единорог. Конь! Нихрена! О, боже, вот такого я не ожидал увидеть. Это... Серьезно? Меню прокачки. Обалдеть.
Сколько я удивлюсь за эту серию, а? Что это? Созвездие трудяги, созвездие вора, Трудяги. созвездие воина. Война. Во-во-во-во. Допустим, фермерство увеличивает скорость роста культур на 1% за уровень. Взлом уменьшает шанс поломки отмычки при неверно подобранном ее положении на 1% за уровень. Взлом, то есть мы будем здесь что-то, кого-то скорее даже взламывать. Риторика. В зависимости от уровня разблокирует особые варианты ответов в диалогах. Так, это у нас сейчас нулевой уровень, и мне до первого нужно еще 108 опыта. За что дает опыт? Давай проверим. Может, если я буду просто бегать, то мне дадут опыт? Я бегаю, и... Дайте коня. Да, 900 опыта почти. То есть я еще немного побегаю. Далее проверяем. 906. Значит, скорее всего, пока я буду сейчас бегать по этому общежитию, я уже прокачаюсь. Но это что такое? Созвездие трудяги. Ема. Ах ты ж, господи. Это та самая механика из 13 огней. Помните ее? Когда Лолошка за серебряных скоробеев мог себе прокачивать. Вот это та же самая механика. Я уже не знаю, сколько мне эмоций тут нужно выдать, чтобы я смог показать тот уровень афига, который прямо сейчас у меня происходит в голове. Пахарь. Мотыги обрабатывают область 3 на 3. Путь трудяги. Открывает навыки трудяги. Дает возможность использовать камнерез, пилораму, кузнечный и ткацкий, а также прочие второстепенные столы. Допустим, окей, требуется 1 поинт. А поинт, видимо, доставляется при помощи уровня. Созвездие вора. Ух ты, цены у скупщиков на 10% выгоднее. Мы сможем воровать. Вот что мы понимаем. Мы сможем стать на путь вора. Ладно, не будем отвлекаться. Мне нужно в левое общежитие. Что это тут у нас? Стройка, вход воспрещен. А, кстати, Дженна об этом говорила, да. Да. Там какая-то стройка идет. И вот, кстати, у девочек, видимо, да, то же самое. Стройка, вход воспрещен. А как тогда зайти? Это двери, да? А, да, вот вижу какую-то табличку. Мужской корпус. Привет. Ема. Hello? Hello? Кто-нибудь есть? Чё ты орёшь-то? Новенький, что ли? Бабка. Имя? Вахтерша. Простите. Лолошка. Молодая. Ой, опять что-то происходит. Что происходит? Что это? Вот вроде только недавно ремонт делали, а уже свет полетел, а? Так, о чем это я? Черт, опечаталась. Господи бога ради, я... А, вот ура! действительно есть такой. 3-й этаж, 7-й блок, 1-я спальня. Тьфу, не повезло тебе, паренек. Твой сосед уже заехал. Компания что хоть какая-то будет, а? Только попробуйте шуметь после 11. Вышвырну без разговоров. А ты проходи, устраивайся. Не курить, не пить, девчонок не водить. Ваши новомодные мастерские должны открыться завтра-послезавтра. Так что шляться по территории сегодня не надо, понятно тебе? Все вроде бы сказала, да? Добро пожаловать. Понятно. Нам кирдык. Спасибо, добрая вахтерша, за то, что приютила. Куда идти-то? 3-й этаж, 7-й блок, 1-я спальня. 3-й этаж, 7-й блок. Ух ты! Тут это, настольный теннис. Прикольно, прикольно. Так, а здесь ничего. А когда я прокачаюсь? Блин, у меня, наверное, уже 1-й уровень. Надо к коню будет сходить. 3-й этаж, это просто повыше. Далее 7-й блок. Что из этого 7-й блок, непонятно? О, вот, 7-й блок. Да, мой сосед уже, видимо, заехал. Здорово. Все, пока, не могу говорить. Привет. Я Дилан. Здрасте, Дилан. Это наша спальня. Я не храплю, надеюсь, ты тоже. Туалет и ванная совмещенные. У нас нет графика уборки, каждый убирается за собой сам. Пожалуйста, закрывай тюбик с зубной пастой. Меня бесят открытые тюбики. Ну, имя-то у тебя есть?
А, да, точно. Каждый раз его ловко. Ну, круто. Да, подожди. В плане круто. Это все? Какой ты неприветливый, Димон. Может, все-таки поболтаем, я не знаю. Что? Ой, блин, я так смотрю, ты из болтливых, что ли? Да. Отстой. Нет, мы не Что? Я предпочитаю... Блин, я так смотрю, ты из болтливых, что ли? Отстой. Я предпочитаю общение через пейджер, не чаще 1 раза в сутки. Блин, какой нафиг пейджер? Серьезно? А, подожди, так у меня же телефон появился, а что я туплю-то? Реально берем смартфончик, значит, и... У меня его нет. Наверное, я не знаю, качаем что-то, да? Пейджер. Простое, быстрое и безопасное приложение для обмена сообщениями. Скачать. Джена. Какая у нее аватарка прикольная. Так, я могу ей написать, кстати. Привет, спасибо, что помогла мне с общагой. Я заселился, все супер. А, это я печатаю, да? Это я печатаю. Привет, это Ложка, ты первая, кому я написал в пейджере. Хай, это я, Ло. Заселился в общагу. Тут отстой. Как только смогу, съеду из этой дыры. Ну давай, привет, это Ложка. Ты первая, кому я написал в пейджере. Ну, наверное, тут да, как-то специально сделано, что она мне ответит через какое-то время. Но ответит ли она мне сейчас? Вот в чем вопрос. Ой, да, реально, у меня приложение появилось. Слушает свою музыку, блин. Я-то думал, сейчас соседи тут у меня появятся, будем разговорчивыми, все такое. Кстати, это реально первый сезон, где со мной не пытаются подружиться, вы заметили, да? То есть обычно все такие: кто ты такой, как ты странно выглядишь, вот это да! А вот тут все по-настоящему. Ты кто? Пшел вон из моей жизни. Как-то так. Ладно, Дилан, может еще поговорим? Не поговорим. А мне сказали то, что наша спальня здесь. Ну, допустим. Вот, да, 2 кровати. Какая из этих кроватей моя, неизвестно. Так, стоп, стоп. Я случайно белый китайский фонарик. Я его поставил, и я не могу теперь его сломать! Черт! Не-не-не-не-не-не, вот это я так просто не оставлю. Я ж, по идее, могу спокойно отсюда выйти. О, кстати, здесь тоже есть водичка и так далее. Если я могу срубить какое-то дерево, то было бы шикарно. А еще было бы шикарнее, если бы мне кто-нибудь все-таки... О! Печатает. Печатает! Ну? О, сюда! Привет, рада быть первой в твоих контактах. Завтра проведу тебе экскурсию по общежитию, тебе точно понравится. У меня подружание появилось! Сюда! Ура! Тем не менее, ребята, я хотел... Господи, что с Ложкой произошло? То он говорит, что он разговорчивый, хотя он не разговорчивый. То он радуется подружанию, хотя не терпит отношения в своих сезонах. Ложку кто-то подменил. Сказать о том, что вот тот китайский фонарик — это лютая вещь. Мне освещение здесь явно пригодится, поэтому я хочу срубить какое-то дерево. Да, я понимаю то, что возможно рановато, но видите, вот эти деревья выглядят так, будто я могу рубить. Ой, что это? Так, знак какой-то. Ой, я могу через траву ходить, понял. 300 блоков, 500 блоков. Ой, я могу через ходить, понял. 300 блоков, 500 блоков. Следуй по этой дороге. Не, мне пока что следовать никуда не надо, я просто хочу срубить дерево. Как это делается? Я просто срубаю вот этот блок, да? О май гад, как это долго. У тебя просто выносливость пропадет. Вот эту полосочку видите? Да. Вот я ее тоже вижу. И... Да! Уф! Надеюсь, мне штраф тут в 1000 СТ за это не выпишут, а? 3 елового бревна, отлично. Все, возвращаемся обратно. Здравствуй, белый китайский фонарик, ты мне понадобишься. Верстачок. Здесь нету верстачка, понял? Значит, мы воспользуемся этим уголком, кирку создаем и... Да, наконец-то белый китайский фонарик вернулся. Ура! Мне он явно пригодится. Так, ну а вообще... Ух ты! Конфета, бокал, белая свеча, учебник «Горное дело». Эффективный уровень характеристики 0+. Учебник «Горное дело» это как? Ой, блин, это... Это по типу скоробеев, только которые навыки прокачивают. Как бы это объяснить? Ну да, как скоробей, только напрямую навыки качают. Не Ложке приходится заходить в статую и качать навыки с помощью скоробеев, а именно, образно говоря, скоробеи сами по себе навыки качают. Надо к коню сходить, надо по-любому к коню сходить, посмотреть. Так. Он еще, кстати, говорил то, что туалет и ванная здесь, да?
О, туалет, реально. Могу ли я им воспользоваться, вопрос? Скорее всего, да, но, видимо, сейчас я пока не хочу им воспользоваться, скажем так. У меня вот эта вот иконочка все еще выглядит так, как обычный туалет. В нем нет никаких накоплений, господи, я не хочу об этом говорить, короче. О, погоди, учебник ремесло. Я не знаю, что это, но я использую. Учебник алхимия, эффективный уровень характеристики 0+. Допустим. Далее защита, фехтование. Я использую, сам не знаю, чего я использую. СТ, деньги! Ай-яй-яй-яй. Немножко воруем, ребят. Тут, походу, кто-то будет жить, да? И, возможно, это портрет нашего сожителя. Но вряд ли. Пойду все-таки проведаю коняшку. Я как-никак очень много прочитал. Не, ну И коняшка это дает мне- охренительная. Стоп, что это? Деньги! Деньги! О, господи, тут просто валяются деньги! Шикарно! Может быть, оставить? Ладно, пока не буду трогать. Так, я прокачал алхимию, горное дело, ремесло, фехтование и защиту. Все из того, что я прокачал, явно мне в будущем пригодится. Например, горное дело увеличивает скорость добычи блоков на 3% за уровень. А еще я, кстати, прокачал первый уровень вот в этих навыках. То есть у меня сейчас 1 очко, я могу взять и вложить его в путь трудяги, путь вора или же путь воина. Я не буду выбирать по одной простой причине. Я хочу понять, как по сюжету это вообще может сыграть свою роль. Так что да, мы пока что этот поинт сохраняем, возвращаемся в общежитие. Привет! Все еще храпите, бабушка, храпите. О, Дилан исчез. А куда Дилан исчез? О, он теперь за компиком играет. А ты, я смотрю, прям такой этот, игроман. геймер. Да, игроман. Назовем тебя так, да, геймер. Прикольно, то есть NPC не будут заниматься чем-то одним, они всегда будут курсировать по локациям. Это, блин, офигенно! Тем не менее, жалко, что не могу поболтать, но я могу сказать то, что мне очень понравился запуск этого сезона. Ребят, без шуток, 12 из 10. 100 из 100. Ну ладно, вру. 50 из 100. 50 на 50. Лучше пока что точно не было. Надеюсь, вам тоже понравилось. На этом я буду постепенно первую серию, да, заканчивать. И я... Короче, ролик идет так слишком длинный. Всем удачи. На вторую серию я, наверное, сделать реакцию не смогу. Извиняюсь большое. Школа, все дела. Но все равно я очень рад. И я буду это смотреть. С вами был Ёжик Добрый. Всем удачи. Всем пока.